штука, нахуй. Блять, регистратор заснял? Да. Ебать его, бля! Видишь, теперь знаешь, где солнышко находится. О, блядь, колеса как разлетелись. Оба, бух. И все. Нравится? Нравится? Как же так, ты осторожно-то? Разгончику! Эй! Эх, никого ты на дорожке. Ай, сзади засада. Смотри, берегись, чувак, берегись! Осторожно! Трамвай не тормози! Красава. Не заметил. Не заметил, пишу. Да что за заправка, мне уже страшно заезжать. Ё-моё. Чуть не застрял. И на нашей улице застрянет самосвал с пивом. Я проехал.
Надо показать ему большой палец, он просто герой. Да, очень такой герой с натяжечкой. Чувак, ты молодец, но больше так не делай. Сейчас злой выйдет. Плохой хоп, хороший хоп. А, еще двое. Опа. Опа. Вот что называется. Вид, блядь, постоянно аккумулятор садит, либо, блядь, это. Ох, твою мать! Смотри, у него что с колесом, он сейчас стукнет тебя. Штаны, блядь, растягнут. Расстегнут, ты смотри, хари-бари. Че, стойки? Опа, опа. Нихуя! Алло. Ебать, ты в натуре, блядь. Тут вообще такое же, такая. Твою мать, блядь. Живой? Кепку не забудь. Кепку не забудь. Да вот, я за нее и стал. Да я видел.